Всем привет! Сегодня покажу трейд на флайрай оленя. Он ценится больше, чем флайрай черепаха. Сейчас посмотрим. Будем ждать первого трейда. Сейчас. Первый трейд... О, меня так сильно лагает. Это нам предлагает, типа. А чего так мало? Я думала, больше будут предлагать. Блин, мне конкретно лагает. Ну, я думаю, он добавит, да? Ну, вот трейд будет из 10 на 3, думаю. Потому что это мало. Далее ждем. Ну, вроде бы богатый сервер, а трейд никто не кидает. Так. Рулетка какая-то. А, значит, скам. Пока выключу. Мне почему-то кажется, что этот сервер не очень. Никто-то это вообще не кидает. Поэтому я, пожалуй, отсюда выйду. Все, выходим. Мне тут никто трейд не кидает. Если что, ну все.